Ничего не надо? Я просто выскажу, просто покажу, что могут еще люди трансевать. А потом, когда уже пригласил жюри, вот как вы должны действовать. А вот эта девчонка, Эллиночка, у нее ампутация внешней конечности попала в оба, а для этого она тоже трансевала. Она посвящена это немало стампам. В общем, все, все знают, все рады. В общем, первую первую работу мы сделали с удачной замечательной, прожили, служили без всяких травм. а вот сейчас, да, видели на сообщении, замечательная Некоторых, некоторых. Вот это твой собачки, который тоже на инвалидной коляске. Uh -huh. На инвалидной коляске собачки. Откуда взялась фотография? Фотография это, к сожалению, не наша. Еще Украина до этого не дошла. А все остальные – это мои друзья, это мои знакомые. Это через лагерь активной реабилитации, которые мы прошли. Те люди, которые ведут общественную, активную жизнь в общественной деятельности, в спорте, в творчестве, вот это все они реализованы. Имеют уже свои фонды. То есть все прошли какой-то этап в своей жизни неприятный, после травмы позвоночника, после заболевания, но стали целенаправленными людьми в этой жизни. А скажите, на что направлена данная выставка? без барьеров, она сама себе вот это название определяет. Во-первых, уничтожение всех барьеров архитектурных у нас, да, и ментальных барьеров, которые внутри каждого человека и есть его окружения. На сколько дней рассчитано? До 23 декабря. До 23 декабря. Вам да. кто-то помогал? Да, значит, в этой выставке участвует спортивная, физкультурно спортивный клуб инвалидов и Вера и э, управление справа семьи молодежи а, Возможно, есть какие-то нюансы интересные. Лет Можете... Лет у нас. Так, какой нюанс? Вот, что вы скажете, то я вам расскажу про каждую фотографию. Ну, самая, самая, которая вам больше нравится, фотография, возможно, либо же... Знаете, я их всех фотографии, каждая по себе дорого, но я сделаю сейчас акцент на той фотографии, к которой, наверное, стремимся мы все. Вот, вот это вот верхняя, и вот он к животу. Очевидно, вот так. Если уже общество дошло до того, что нужно э, придумать придумать инвалидную коляску для собачек, для борьбы Насколько, насколько оно гуманизировано, это общество? Насколько оно толерантно относится не то, что к людям, да, а к животным? А эта фотография для меня, в принципе, какой-то уже определяющий фактор, что я уже понимаю. Это я первую видела. Человек может спуститься с парашюта на коляске, потому что наши колясочки не спускались именно на коляски сопровождающими людьми. А именно на коляске преодолеть вот эти препятствия, что-то как он это вот этот жампер, или как джампер или как-то уже. Ага. Ну, вот, из этого, в том числе и на коляске вот они спускаются. Ему э, спокойнейше, что он сидит. Да, что ты не понравился, он не заканчивает спираль. Нет, он сидит, он сидит, он сидит, он Это продолжение его тела. Это экологично, и он должен быть дальше я так фантазую, я Нет, это, это абсолютно да? Фантазия. Это а. Если я пересажусь я теряю даже, знаете, вот это вот чувство независимости. Вот я понимаю, что коляска это мои ноги. Если не дай бог подумать, mm -hmm. придется так вот просто ползти куда-нибудь. А может быть, я даже не пересяду на коляске. Может быть, тормоз не работает. Может... Она запустила Ира Твердофлик. Отвечает, я вернулась, потому что мы с працюем. Працюємо вже давно і в рамках цієї співпраці, звичайно, мені було цікаво подивитися на соціальний захід, це один із тих заходів, який привертає увагу наших консультацій до проблеми людей із інвалідністю. Тим більше, що ми Ірою працюємо ще й в рамках. Інших наших проєктів, таких, наприклад, як створення велоінфраструктури, тому я як керівник робочої групи, її, вона є учасником цієї робочої групи, тому що в перспективі ми думаємо, що необхідно не тільки думати про мобільність особисті, а звичайно, з лікуванням потреб таких людей, які от, зараз бачите на цій фотографії, які розміщені під цьому перебувають. Які у вас емоції? Виглядаючи на уставку фотографії. Ну, і захоплення. Мабуть, це перше, тому що треба вчитися цих людей. Можна діти. Звичайно, дивлячись на них, це допомагає долати якісь свої проблеми наразі. Таким будь-який загортованим дівчаткам вони настільки в їх серцях такі, ну як би сказати. человечні, в глазах життя радісне таке, им просто можно посоветовать Вони люблять життя. Скажите, будь ласка, як вас звати ваше? Катерич Любов Миколаївна. Да. Ми приходимо сюди. Ірина Васильівна, Она молодець, вона приглашає. девочка тоже дівчина теж інвалід. Ми стараємося завжди посидити.